В Самарской области на границе с Казахстаном произошли столкновения мигрантов из Центральной Азии с сотрудниками Росгвардии. Источник в правительстве Самарской области подтвердил достоверность этой информации. В Росгвардии участие бойцов службы в конфликте опровергли. По некоторым данным, в Самарской области у границы скопились несколько сотен мигрантов из Узбекистана и Таджикистана, которые пытаются попасть домой транзитом через Казахстан. Однако границы Казахстана остаются закрытыми из-за пандемии. Застрявшие у границы люди живут в палаточном лагере. Мигранты из палаточного лагеря попытались прорвать границу. Телеграм-канал опубликовал видео, на котором по меньшей мере несколько сотен людей идут по дороге и их пытаются остановить люди в форме. Люди из колонны пытаются обойти заслон, и к ним подбегают силовики в касках со щитами и дубинками. Завязывается потасовка, и людей в форме начинают закидывать камнями. По моей информации, это было 3 августа, пострадавших задержанных там не было. Сложно назвать это стычкой, просто были некие волнения. Сейчас в палаточном лагере все спокойно, там сейчас ничего не происходит, сообщил депутат в правительстве Самарской области. Он подтвердил, что произошедшее связано с тем, что граница Казахстана остается закрытой для мигрантов. Власти Ташкента и посол Узбекистана в России регулярно просят сограждан не скапливаться у российско-казахстанской границы, которая остается закрытой из-за непростой эпидемиологической обстановки. Также граждан Узбекистана просят не доверять лживой информации в социальных сетях и оставаться в тех регионах, где они в настоящее время находятся. В Росгвардии подтвердили, что стычка с силовиками произошла накануне, однако опровергли причастность сотрудников ведомства к участию в столкновениях. Стычка группы мигрантов с правоохранителями на российско-казахстанской границе, видео которое расходится по соцсетям, была. Она достаточно быстро была локализована без вмешательства представителей Росгвардии, сообщили в пресс-службе Управления Федеральной службы войск Национальной гвардии России по Самарской области. В пресс-службе МВД по Самарской области сообщили, что не владеют информацией об инциденте. Схожие столкновения в середине июня случились в Дагестане на границе с Азербайджаном. 15 июня около 400 граждан Азербайджана попытались перекрыть федеральную автодорогу Кавказ недалеко от российско-азербайджанской границы. Они требовали открыть переход через границу и ускорить пропуск людей. Их попытались остановить полицейские, однако участники беспорядков забросали их камнями и повредили машины. В Следственном комитете позднее сообщили, что пострадали 9 сотрудников правоохранительных органов и были повреждены 5 служебных автомобилей. Ущерб был оценен в сумму около 400 тысяч рублей. 10 участников стычки были задержаны. Претендент на пост президента Белоруссии Валерий Цепкало, которого не допустили к выборам, обратился с открытым письмом к президенту России Владимиру Путину с просьбой поддержать проведение свободных выборов в республике. Текст письма предоставила пресс-служба Цепкало. В своем письме он заявляет, что власти в Белоруссии всячески препятствуют проведению свободных и честных выборов и оказывают беспрецедентное силовое давление на всех, кто желает справедливости и прозрачности избирательного процесса. В связи с этим Цепкало обращается к Путину и к нашим братьям-россиянам с просьбой не подставлять в очередной раз плечо президенту Белоруссии Александру Лукашенко, но поддержать проведение свободных президентских выборов в Белоруссии и осудить проводимую белорусским режимом антинародную и антироссийскую политику. Политик обратил внимание, что народы двух стран объединяет общее культурно-историческое наследие и тесные родственные связи. Наши граждане одинаково понимают идеи демократии и свободы и хотят выбирать себе власть. Цепкало также заявил, что на протяжении всего своего правления Лукашенко в отношении с главным стратегическим партнером, каковым является для нас Россия, занимался политическими играми, получая максимум выгоды для своего режима и допуская непозволительную в международных отношениях и дипломатической практике риторику. Цепкало также полагает, что у президента Белоруссии никогда не было желания строить с Россией честные, уважительные и сбалансированные взаимоотношения, которые бы учитывали интересы российского государства. Также он направил лидерам 32 стран письмо с призывом поддержать проведение свободных и честных выборов президента в Белоруссии. Последние 26 лет Белоруссию правит один и тот же человек, установивший режим автократии, игнорирующий основные ценности демократического общества. В стране нет свободы слова, нет свободных выборов и в целом нет гарантии соблюдения основных прав человека. Так Цепкало в начале письма характеризовал ситуацию в стране.
стране. Далее Цепкало обращается к лидерам государств, к их гражданам с просьбой помочь провести справедливые и свободные президентские выборы в Белоруссии. От имени всего белорусского народа я прошу вашей поддержки в организации международного наблюдения за процессом голосования и подсчета голосов и поддержки их проведения для граждан Белоруссии, проживающих на территории ваших стран, пишет Цепкало. Целью белорусской оппозиции он называет победу Светланы Тихановской, единого кандидата от оппозиционных сил, борьбу с махинациями в ходе голосования и освобождение всех политических заключенных. В случае победы Тихановской, пишет Цепкало, планируется в период от 3 до 6 месяцев провести новые президентские выборы, к которым будут допущены уже все кандидаты, в том числе те, кто сейчас находится в заключении. В Белоруссии продолжают снимать с эфира российские ток-шоу и программы, в которых обсуждают арест российских наемников ЧВК Вагнера под Минском. Российские журналисты возмущены и заявляют о цензуре. В опубликованном сообщении отмечено, что выпуск российской программы местный телеканал внезапно снял с прямого эфира. Вместо него в эфир пустили повтор 60 минут о суде над Михаилом Ефремовым. Плашку прямой эфир оставили, а о повторе не написали. Примечательно, что накануне, в воскресенье, этот же телеканал вырезал из эфира фрагмент программы Владимира Соловьева, в котором также обсуждался арест российских боевиков под Минском с позиции российских властей. Об этом пишут пользователи социальных сетей, заметившие разницу между оригинальной программой и выпуском, который показали в эфире на территории Белоруссии. Как отмечают зрители, воскресный выпуск программы Соловьева сократили на час, пустив профилактику раньше, чем было запланировано. Под сокращение попало полностью обсуждение задержания российских наемников ЧВК и критика действий администрации Александра Лукашенко. Это обсуждение в оригинальной версии ток-шоу шло в начале передачи, однако белорусы не пропустили в эфир российскую версию произошедшего, а вместо удаленного фрагмента программы пустили оповещение о профилактике. Также внешнеполитическое ведомство России потребовало скорейшего освобождения задержанных в Минской области россиян, которые по версии местных спецслужб являются участниками ЧВК «Вагнер». Об этом говорится на официальном сайте Министерства иностранных дел России. Настаиваем на объективном расследовании белорусскими партнерами в тесном взаимодействии с российскими коллегами всех обстоятельств произошедшего, заявили в МИД. Наряду с этим Россия назвала арест своих подданных безосновательным, а причиной ареста стал надуманный предлог. Накануне заявлялось, что россияне, задержанные под Минском, а затем арестованные судом, не были в сговоре с оппозиционером Николаем Статкевичем или блогером Сергеем Тихановским. С таким заявлением выступил консул посольства России в Белоруссии Кирилл Летнев. Также сенатор Алексей Пушков открыто заявил, что Беларусь начала играть против России. Он добавил, что Минск умышленно втягивают в антироссийские игры. А депутат Госдумы Константин Затулин, комментируя задержание бойцов ЧВК «Вагнер» с российскими паспортами в Белоруссии, призвал задуматься о невменяемости Лукашенко. По его мнению, данную ситуацию можно считать провокацией со стороны тех, кто добивается ухудшения отношений Москвы и Минска. Также Затулин настаивает на необходимости выяснить, с какой целью бойцы прибыли в Беларусь. Версия о том, что они были на отдыхе в санатории, имеет право на существование, полагает он. Затулин призвал подождать официальных комментариев президента Белоруссии, но уже сейчас раскритиковал Лукашенко. Актер Михаил Ефремов заявил в суде, где слушается дело о смертельном ДТП с его участием, что не может признать свою вину, поскольку ничего не помнит. Ранее о том, что Ефремов не признает вину, заявлял его адвокат Ильман Пашаев. «Как я могу признать свою вину, когда ничего не помню», — сказал актер. Ефремов также заявил, что предъявленное обвинение ему понятно. Ефремов попал в ДТП в центре Москвы вечером 8 июня. В результате пострадал водитель Сергей Захаров. Его госпитализировали с переломами и черепно-мозговой травмой. Михаил Ефремов был помещен под домашний арест. В его крови обнаружили алкоголь и следы наркотиков. Теперь Ефремову грозит до 12 лет лишения свободы. Тем временем Пресненский суд Москвы удовлетворил требования прокурора и продлил срок домашнего ареста актера Михаила Ефремова по делу о смертельном ДТП до 22 января 2021 года, а также отказался предоставлять ему право на двухчасовые прогулки. Мы считаем данное решение вполне адекватным. В целом, пока все складывается
все примерно так, как мы и предполагали. Ждем следующего слушания», — заявил представитель истцов Александр Добровинский. В свою очередь, адвокат актера обвинил сторону потерпевших в попытке фальсифицировать доказательства. «В настоящее время мною получена достоверная информация о фальсификации доказательств представителями потерпевших», — сказал Пашаев. Адвокат подчеркнул, что потерпевшие хотят привлечь к делу лжесвидетелей. Также адвокат Борис Локшин назвал 2 случая, при которых артиста Михаила Ефремова могут оправдать по делу о ДТП. Первым сценарием он назвал решение о том, что машина Ефремова стала резко неуправляемой из-за лопнувшего колеса. По его словам, данная ситуация возможна при проведении необходимой экспертизы и выявлении неисправности шланга, что сделает причиной ДТП техническую неисправность. Во втором случае, по мнению артиста, речь может идти о втором водителе, которого актер попросил его довести, однако неудачник-водитель скрылся с места, испугавшись отвечать за содеянное. Адвокат добавил, что для реализации этих сценариев требуется надлежащее мастерство. Актер Иван Охлобыстин заявил, что адвокат Михаила Ефремова Эльман Пашаев оказывает гипнотическое воздействие на своего подзащитного. Миша загипнотизирован, он слушает адвоката, но, по-моему, ничего не понимает, что касается его дела. Он уверен, что его осудят, он с этим согласен, он этого хочет. Когда начинаешь за жизнь говорить, он адекватный, когда приходим к этому разговору, замыкается и все, рассказал Охлобыстин. Он добавил, что Ефремов, как совестливый человек, сильно себя изводит за смертельное ДТП и не пытается отрицать вину. По словам Охлобыстина, его приятель хочет сесть в тюрьму, так как у него синдром Раскольникова.